Я думаю, что по сегодняшней игре мы заслуживали эту победу. Вот. Мы очень хорошо провели первый тайм, попросил ребят, чтобы в таком же духе и провели второй тайм. Но, к сожалению, немножко сели 15 минут второго тайма мы выпали. Вот. Но с заменами мы освежили игру. Вот, мы знали, что у нас скоростные фланг, их надо было просто освежить. Мы выпустили Быковского, это наша надежда, скажем так, будущее. Арсенала, и он направдал наше доверие. Вот. Хотелось бы еще, пользуясь случаем, поблагодарить и всех болельщиков Арсенала. Вот. Мы долго шли к этой победе. Я считаю, что мы и не заслуживали ничьи суммами, мы сильнее смотрелись. Реализация нас, к сожалению, подвела. И в ничейной игре проиграли Полтаве. Рано или поздно футбольный бог должен был улыбнуться нам. И я считаю, мы заслуженно Сегодня обыграли команду оболонь. Ну, задачу руководства, конечно, как любое амбициозное, не ставят высокие задачи. Вот, но положа руку на сердце. Тяжело нам будет выполнить в первом премьерном сезоне для арсенала. Вот. У нас задача выкладываться на максимуме и показывать такой футбол, как мы сегодня показали. И радовать своих болельщиков игрой. И добывать очки. А там уже, как говорится, цыплят по осени будем считать. Вот. Поэтому будем играть, радовать болельщиков игрой. Ну, я всегда, когда делаю замену, я надеюсь и хочу, чтобы игроки, вышедшие на замену, усилили нашу игру. Игорь Быковский, левоногий футболист, все время просится играть справа, но я его не всегда использую как правого вингера. Вот. А в этой игре, да, все-таки Почувствовал, что именно его надо выпустить, хотя оставалось еще 15 минут, если я не ошибаюсь. И я стараюсь до последнего держать третью замену. Ну, и там и Сенчук себе, неважно, уже почувствовал. Поэтому все, как говорится, все звезды сошлись. Если победа, значит, все сделали правильно. Кто скажет? Нам, настолько нам говорили и хороших, и плохих слов после этих двух туров. Ну, как оказалось, нам, видать на выезде легче играть. Хотя я не считаю, что в арена для киевской команды должна быть чужая арена. Будем в Борисполе, в проекте как бы мы стройкой занимаемся сейчас счастливым. Насколько вы знаете, база счастливая, это уже принадлежит арсеналу. Вот там идет грандиозная стройка, тут построили хорошее синтетическое поле. и, ну, и болельщики об этом не знают, потому что проходил зимний турнир имени Сергея корлюка Вот, и в планах два натуральных поля еще. Вот. Ну, к сожалению, сейчас арена счастлива основная не позволяет проводить матч первой. Вот. Ну я надеюсь, что в светлом будущем мы будем там принимать. Ну, ну как повыше, единственное, то что руководство. А амбиции свои. Да, в Киеве всегда приятнее выиграть. Тем более, не находясь на домашней арене, играть в Киеве, в центре города всегда приятно. Тем более, у нас львиная доля киевских футболистов. Поэтому, я думаю, у каждого повышенная была мотивация. И это сыграло положительно.